Счастливые часов не наблюдают. Вот так и я. Все как-то само собой получилось. Сложилось. Ну и в общем, ну, слава богу. Прощай. Замечательный город Санта-Крус. И вот этот санта И самый главный, самый замечательный парк. Все Всем. Всем. Вот он по правую сторону у нас остался <свес> вот такой у меня замечательный первый день 2015 года был. Хоть кому-то интересно жизнь в городе Лос-Америкас. Городочек как тысячи испанских Малочки,

Так что, -то. люди вырыли свои домики и живут там. Представляете, вот эти маленькие вот флактусы уже. располагает. Мы прибыли. Вот такой вот замечательный у меня автобус только что сюда привез. Номер 110 из города Лас-Америкас. Ну, а я направляюсь по направлению старый центр города в мой отель зайду сейчас по дороге куплю всяких разных фруктов у меня напротив такая лавочка очаровательнейшая есть фрукты вкусно китайской еды и ну, в общем-то с чувством выполненного Долго лягу спать в общем что-то будет интересненько, конечно, буду снимать по дороге. И вот такой вот ночной санта крус с его такими вот мостиками, красивыми окруженными горами. Это вам, конечно, никто не покажет. Такое вот освещение. Вот. Такой вот мостик симпатичный. И вот там пошли следующий мостик. И туда в гору. Вот такой вот культурный центр. А, я уже почти пришла. Не могла пройти мимо этой рекламы. Очень красивая. Какой очаровательный кофе. В такой вот очаровательный Она меня ждала, я знаю. Она дождалась Она совсем рядышком с моим отельчиком. И сейчас я еще наберу кучу разных. Здесь вот я показывала лавочку в начале репортажа фруктов, всяких разных дешевых. Вот, то есть вот у меня здесь вот отель и вот здесь вот магазинчик. То есть очень комфортно, и удобно. Если еще учесть, что они тут всякую вот магазинчик, еду китайскую продают, то я думаю, что я буду просто в полном. Да, все те же лица. <с> Ничего не изменилось. Сейчас буду есть апельсины и хурму. О, эти булочки, они божественные. Я так быстро скушала <с> эту несчастную булочку что было такое неприлично снимать.